Здравствуйте, добрый день. Я нахожусь в Горках 10. И здесь находится конно-спортивный комплекс. И я обязательно туда заеду. Но еще вот я заехала в садовый центр, и здесь столько много разных цветов. И сейчас, пожалуй, что-нибудь куплю. Гортензии, конечно же, я покупать не буду. У меня свои. И потом я думаю, что это гортензии, которые у нас не зимуют. Они зимуют в помещении. Я так думаю. Ну, красивые. Все, я выезжаю. На другой стороне такое красивое поле. Обожаю такие поля. Все, я приехала, но, к сожалению, слишком поздно я приехала, и лошадки уже разошлись все по своим домам. Ну вот там жеребятки пасутся, а остальные уже, наверное, уже в конюшне. Да, очень жаль, конечно, но ничего, здесь красивая территория, и сейчас мы прогуляемся. Рядом с трассой, правда, но в лесу. Вот такая красивая здесь территория. Это сено для лошадок. И все находится почти в лесу. Уже вечер. И погода сегодня пасмурная. Сегодня такой дождливый день был. Если бы было солнце, то, конечно, смотрелось бы все намного красивее. Здесь пасутся жеребятки. Вернее, не только жеребятки, лошадки. Они здесь гуляют. И рядом конюшня. Вот лошадки. Их сейчас кормят. Кормят их зерном. Здесь есть лошади, которые принадлежат конной полиции. Конная полиция осматривает территорию на лошадях. Какие они все красивые. А я даже ничего им не взяла. У меня, к сожалению, ничего нет. Они смотрят на меня. Думают, что я им что-то принесла. А я ничего не принесла. И сейчас посмотрим еще одну конюшню. Там есть даже пони. И такая вот территория здесь. И вот еще одна конюшня. Сейчас посмотрим других лошадок. Ой, ой, не хочет на меня смотреть. Они все едят сейчас, и головы у них опущены. К сожалению, их не видно.
Очень жаль, что я поздно приехала и не удалось их заснять на воле, как они гуляют, пасутся. Не люблю, когда животные сидят в клетке. У них у всех такой взгляд несчастный. Девочка, которая здесь работает, ухаживает за ними, любит лошадей и говорит, что они очень снимают стресс. Сейчас посмотрим территорию. Здесь такие огромные можжевельники растут. Вот. Я не знаю, сколько ему лет. У меня тоже большой можжевельник, ему 15 лет, но он намного поменьше. Но мы, правда, вот эти ветки обрезаем, потому что ходить невозможно. А эти, наверное, этим, наверное, еще больше лет. Не так быстро растут можжевельники. Все, жеребяток больше нет, они уже пошли к себе домой. И здесь тоже можжевельники и огромный куст древовидной гортензии. Красиво смотрятся гортензия и можжевельники тоже. И птицы куда-то летят. Вот так выглядит ипподром и конно-спортивный центр в Горках 10. Начался дождь, и я уже уезжаю отсюда. Я по дороге домой. Сегодня целый день дождливая погода, постоянно идет дождь. Такой сильный дождь, невозможно ехать. И я решила здесь остановиться и немножечко его переждать. Все, я дома. И наконец-то закончился дождь. После дождя все такое красивое, зеленое. Вот так выглядит сад после дождя. У нас еще и засуха была. И после засухи начались дожди. Но это, конечно, очень хорошо. Сейчас все начнет расти, цвести. Сейчас все зарастет сорняком, и будем бороться с сорняками. Скоро мои гортензии начнут цвести. Куры гуляют. Сегодня такая погода, захотелось разжечь огонь и просто посидеть у огня. Сейчас сделаю себе чай с мятой и посижу здесь. Вообще люблю, когда горит огонь. Особенно в такую дождливую погоду. Вы знаете, не только лошади могут снимать стресс. И кошки, и даже вот такие вот курочки, они тоже очень хорошо могут снимать стресс.
До свидания, всего вам самого хорошего, удачи вам, успехов, благополучия, крепкого-крепкого здоровья и всего вам самого наилучшего.